И снова здравствуйте, с вами Зюкова Ксения в еженедельном обзорочном видео. В прошлый раз я вам обещала рассказать про матрасы и кровати. А что именно? Бывает такое, часто встречается, что покупая в купе кровать с матрасом, привезя домой, смотришь, а кровать, она скрипит. И ничего с этим поделать нельзя. Давайте разберем три основные причины, почему так происходит. Первая основная причина – это потому, что матрас был выбран на основе зависимых пружин, или которые между собой встречаясь, да, они создают скрежет, который мешает в конце, да, спать и малышу, и взрослым. И, соответственно, если эти пружины были сделаны не из каленого железа или из дешевых материалов, которые в конце концов, чем больше эксплуатируются, соответственно, они больше создают скрежета. Давайте разберем вторую причину, почему может скрипеть кроватка. Значит, у нас в Молдове существует два вида ламелей, основания самой кроватки. Бывают ламели прямые, а бывают дугообразные. Давайте я вам покажу пример прямых ламелей. Посмотрите сюда. Вот они, прямые ламели. Если вы увидите, да, вот здесь вот, опа, опс, они прямые, все абсолютно. И есть дугообразные. Значит, когда малыш спит на прямых ламелях, да, в основном проблемы не возникает. Он спит спокойно, ничего не скрипит. Но когда покупается дугообразным, встречаются такие проблемы, как когда малыш ложится, да, эти дугообразные ламели, они выпрямляются. И за счет этого движения, да, происходит действие, происходит скрежет. В зависимости от плотности самих ламелей, от самого дерева или из доски, которые они были сделаны, соответственно, они могут вызывать мелкий звук, может сильный звук. И поэтому это очень большая проблема, потому что ни ребенок, ни родители не могут спать. И третья причина, по которой происходит скрежет у детской кровати, это из-за того, что некоторые фирмы не фиксируют основание самой кровати. Посмотрите внимательно. Они просто могут взять и раскидать, да, и положить сверху матрас. Вот посмотрите, видите, вот они могут просто вот так вот положить, не зафиксируя. И, соответственно, когда малыш во время сна ворочается, соответственно, они могут съезжать с мест, и, соответственно, тоже может происходить разные скрежет. Если у вас остались какие-то вопросы, пожалуйста, обращайтесь всегда.